внимание. Спасибо, я вот, думаю, что ну, вы правы, но... Само реально сказал, мне кажется, этот болельщик, и правильно он сказал. Нельзя в этой ситуации, э, вот так вот, если мы только рассуждаем такими категориями, если бы винить Фоменко именно, ему надо отдать должное, что... Ему можно взять быть результат, нет. Алексей Витрофанович. Да, здесь результат во главе. попали, попали. Значит, ну надо, и все. да. Но надо же говорить не о том, что виноват Фоменко. Вот самая первая была реакция у всех болельщиков, всех экспертов: вот не надо было ставить. Безуса надо было Но поставить. Он же взялся, он же взялся за. Так вот, я, я, я перейду тоже на если бы на 20-й минуте Безус имел великолепный шанс сделать забить гол. Мяч пролетел, ну, рядом со штаной. И вот мы на секунду, если бы могли представить, и безус попадает да. в угол туда. И мы бы сейчас все говорили, гений, гений. Так это в футболе сплошь и рядом. Так если бы сантиметр, да. уже ты гений. Вот. А если не попал, так, так ты никто уже. Так Фоменко и все. до действия сидел и думал, кого, что. Потому что надо было выбирать не с лучших кого-то лучшего, а выбрать из... Ну, нельзя говорить о действующих... Но выбрать не из лучших, хочу, вы еще понимаете? вот вопрос в чем. Я хочу, хочу еще раз сказать, что опять вернуться к первой Дышам теме. он выбирал лучших из лучших два состава, и он выбирал, и ставил, и мог освежить, и он знал, что он выйдет и сыграет не хуже, потому что он играет в Реале, играет в Манчестере, играет э, в этом Ювентусе. Вот в э, Ювентусе Погба вышел, 20 лет всего мальчика, вы говорите, можно ставить 20 лет, и нельзя ставить. 20 лет Погба вышел, да? Шикарный. Шикарный. Да. За ним сейчас Европа гоняется, 60 миллионов отдает. 20 так лет. Вот он же он не рисковал. Он знал, что он так играет он. в лучшей команде ведущую роль играет. Вот вопрос в чем. А мы говорим Безуса, ну, так, мы давайте, выставили. А он давай. Динамо играет всего по 15 минут. Ну и когда вот болельщики так ругаются, там, попал не попал в состав, у нас же выпали, ну, скажем так, не звезды. У нас выпали крепкие ребята, как бы Федецкий, там, Кучер. И мы четко понимали, что, ну, они хорошие ребята, но есть такие же примерно. Братецкий, такие же, да. Такое да. же это самое. Мы как-то не ждали здесь особого подвоха. И Федецкий, скажем так, сейчас, когда он закрыл в одном матче Ривери, мы вот понимаем, что он парень на да, самом, а так для нас Фидетский был это человек, который не выдержал конкуренцию в Шахтере, там, который долго искал себя через Карпаты, попал в Днепр, как бы, ну парень крепкий. Но мы парень. когда говорим, что Федецкий закрыл Рибери, мы же забываем другое, что, а как сыграл Коноплянка тот матч, а как сыграл Ермоленко тот матч, а как сыграл э, этот Степаненко, как сыграл э, Ротань, они же сыграли как на, на все 150 поэтому ему что? было легче. А когда здесь пробой, здесь пробой, здесь пробой, то и, Хорошо. И, и тому стало плохо. В общем, теперь поговорим о приятном. Значит, у нас в среду матч Шахтер Реал Соседат. Так? Ситуация в турнирной таблице такая. Манчестер Юнайтед 8 очков. Ну ладно, вот там звонок есть. Давайте звонок, а потом. Алло. Да. Добрый вечер, Гумар Юрьевич. Добрый вечер. Добрый вечер, уважаемые гости. Вы знаете, я еще по сборной хочу немножко продлить. Вот никто такой момент не взял. Изначально французская сборная, конечно, намного сильнее, чем Украина. Но французы в первой игре подходили несколько снисходительно и высокомерно. И поэтому, если бы матч первый был во Франции, они при таком бы настроении и при соответственной игре нашей сборной, они бы никогда 3-0 не выиграли. Я даже думаю, что вообще бы вот, стоял бы вопрос о выигрыше. А вот ответный матч был бы здесь, да, э, да. в Киеве, да? На вот этом вот... Э, а так получилось, что наша сборная их просто прижала, как говорится, к стенке. И они уже играли за свою честь. Но мы же все говорим «если бы». И поэтому Может, вот это немаловажно. Еще одна стой французской сборной, которая играла... Это был их матч, так сказать, смерти чести. Не выиграли. Нет, значит, Леша, он правильно говорит. Дело Давай. не в «если», дело в том, дело в факт. Что, значит, мы, во-первых, попали в самый плохой вариант при жеребьевке на Францию. Без всяких «если». И мы попали в первую игру э, играть дома, а вторую в Париже. Конечно, это преимущество. Это, это, это преимущество. мы знаем давно, все заранее знают об этом. Он они все. использовали правильно все. Так, возвращаемся теперь к Лиге Чемпионов. Манчестер имеет 8 очков. Байер 7. Шахтер 5. И Реал соседат 1 очко. Два тура остается. И у нас 8 минут до конца программы. Значит, ситуация такая, я прикидывал что нет ни одного варианта, который был бы выигрышным, чисто выигрышным и чисто проигрышным. Если мы выигрываем у Байера, это еще не значит, что мы Реально, проходим да, четвертьфинал. Да. Да. Если мы проигрываем, это мы -то точно не проходим тогда. Почти наверняка. Ну, есть же еще борьба... Ну... Все выглядит таким образом, что э, существуют теоретические шансы, даже при которых реал соседат может выйти из группы. То есть, если он выиграет два Или матча. Или, во всяком случае, вытолкнуть нас из Лиги Европы. Да, да. Поэтому он будет мотивированным соперником. Матч будет тяжелым. И он, скажем так, недооцененный соперник. То есть они играли неплохо, а получили всего одно очко до сих пор. Ваше мнение, Александр Александрович, вы видели первый матч в Испании? Я думаю. Э... Здесь, конечно, запутана очень ситуация. Надо выигрывать. Вы видели да, первый матч? Видео. В Испании? Конечно, ну смотрел, видел. Вот на фоне этого матча, какие у нас шансы послезавтра? Мы выиграем послезавтра. А что мы там так играли? 60 минут. Или Вы более. понимаете, мы э, так играли, потому что как раз э, был период, когда команда перестраивалась, появлялись новые люди, еще не было э, ни связи, ничего, даже не, не просматривалась командная а игра. за это время появилась Я связи? думаю, что да, сейчас команда уже вырисовывается, и команда, и рисунок вырисовывается, и все. Я думаю, что... Э, не, я не думаю, я гарантирую, что мы выйдем, я, я другого не вижу. Выиграть, вы... Мы вы... выиграем. Да, да, мы выиграем. Мы, да, вы, пожалуйста. Да. Вот дальше, в а, да. 27-м мы выиграем. Говорите, говорите. Алло. Да. Марк Юрьевич, да. добрый вечер. Добрый вечер. Это болельщик из Ворловки, тоже да. с большим стажем очень. Меня нравится, да, да. что все вот это вот случилось из-за Михаила Фоменко. Потому что в последней игре с Англией, когда он принимали мы Англию, был избран, и изначально был избран оборонительный вариант. Если бы так же играла команда, как играла с Франции, в первом тайме дома, тогда был совсем бы другой результат. Не надо было вот это вот, все эти матчи проводить дополнительные с Францией. Все только зависит от Англии. Вот это изначально я хотел вам сказать. Все, спасибо. спасибо за внимание. Спасибо. спасибо. Возвращаемся к Цель, Лиге Чемпионов. Значит, в среду Манчестер играет с Байером, Шахтер принимает Реал Соседат. соседат. Честно говоря, если бы не та первая игра, а просто сравнивая потенциалы команд, у меня бы не было никаких сомнений, что мы дома этот Реал Соседат положим и все. Но они сейчас, во-первых, выиграли очень здорово игру. Вчера или позавчера. Позавчера. Проигрывали. И помню, там этот забил. Один проиграли. Четыре мяч. мяча забил, да, нападающий. Четыре мяча нападающий забил. Да. Понимаете, вот это меня смущает потом. Э -э -э, ну, хорошо, что Тейшера там в Испании нашел два окошка и забил два мяча. И испанцы тогда немножко приуныли. Но до этого они вели игру. На первый тайм нас не видно было. Поэтому вот эта игра послезавтра очень много зависит. Вот как вы думаете, вы говорите, Алексей Трофанович, что за это время прошло время. Вот у нас появились за это время Бернард. Дальше вот трудно разобрать, кто Фреде Фернандо. Ну и Фрейра все-таки, мне кажется... И Феррера. Как минимум, более любимым болельщиками, чем Адриана. Ну, это же ясно, что он, он поставит Адриана. Но, но я готов с вами все на тысячу ставить, спорить. Ну, возможно, У -у -у. да, после того, как вот он а, так его пожурил после последнего матча Фрейра. Может быть, может быть. Хотя, мне кажется, разница между ними состоит в том, что Факундо Феррера чаще бьет поворотом. И это основополагающая разница. И точнее даже. Да, <laughs> И точнее. И точнее, да. А вот что... вы берете спорить, а я бы никогда не спорил ни на кого, потому что это только может один человек решить. Луческу, когда он будет видеть день игры, и он за ними наблюдает, и все. Ну, наше дело предполагать. предполагать. А болельщики, они уже... Болельщику интересно поговорить об этом. Да, они свистят уже в каких-то моментах, они уже как-то поправляют. Ясно, что если он здоров, то этот вот маленький Бернард играть будет. Но уже проверено было и... Здесь сидел Звягинцев месяц или два назад и сказал, что Бернард пока что играет только 60 минут. Не, ну это. Что он, он задыхается, его ему не хватает больше. Это знает и Луческу. Прекрасно. Минут. Лучше нас он знает, что да. Так оно и есть. Нет, ну так ставить не ставит на 60 минут. Может, его хватит, и Тайсон выйдет потом. Вот Теперь, такой... опять же, там пара опорников. Ну, все-таки надежный вроде как. И там Фреда-то, Фернандо, то для меня никакой разницы нет. Вы их различаете вообще? У них номера разные, Марки. Ну, на Ф, Как говорит, на ф все, на ф. Но там же есть Степаненко. Потом, конечно, непонятна эта история, конечно, с Ракитским, что его то ставят, то не ставят, как-то какое-то в, в сборной такое отношение. А тут еще Дима Чегринский вдруг вчера игру выдал. И он здоров уже давно, уже месяц, как он как бы активно готовится. И скажем я так. Вот сыграл со вкусом, да, Леш? Да, и ну, я бы это в первую очередь выделил, понимаете? Чехринский фоне... он интроверт, и последний месяц он, я ну, я вот общался, когда смотрел, он явно вот вышел из своего этого самоедства. Он на фоне этого, весел. На фоне этого соперника последнего говорить что-то об игре защиты смотри, не стоит, да? Не стоит даже. Для защиты это было так, тренировка Тренировка игрового плана. Ты имеешь в виду с Севастополем, да? Ну, все-таки они делают вид, что это трудная была игра, добились. Нет, для защиты не было. видно, что он держит, что он позицию, гол забил красивый. Я думаю, что Ракитский может задуматься. Но мы должны не защищаться с испанцами. Тем более, что испанцы, как выяснилось, играют здорово, но забить нам ничего не смогли. Вот этот Кули, да или как фамилия, что вот этот четыре мяча забил. Это вот. же забыла фамилию. Читал, я смотрел. Понимаете, я думаю, что мы все-таки должны смотреть на свою кашу. Что, кого? Ну, у меня вот ощущение, вот мы говорим, да. я, допустим, очень удивлен, когда взяли ВВК. Мне казалось, что по количеству состава на центральных защитников даже перебор. А вот сейчас мы смотрим, кучер временами травмируется, непонятного вот ситуация, всего здоровья, Воловик травмирован, Чигринский не имеет достаточно опыта, с Ракинским непонятная ситуация. Кривцову доверяем мы, не доверяем, это вопрос. Пять центральных защитников. И мы не можем... Эту... Воловик стопроцентно не может, да, я у него... надолго выбыл. Для такого матча, да. И там тоже опорный или Хюбшман, или тот этот Фред, или Степаненко его в атаке. Думаю, что он поставит э, Мирча, в Последнее Ведь время стало аккуратно. Очень, очень сложная ситуация заключается для шахтеров в том, что э, защита испытывает настоящее напряжение в чемпионате Украины только в двух-трех матчах. Да, да, да. да. Вот да это да, вот да. сложно. Поэтому здесь вот э, говорить о линии обороны очень сложно, как она э, сможет Алексей выдержать Вы все. знаете, что значит, когда оператор, который связан с режиссером, показывает вот это. Я вот. только на вас смотрю, Маргарет. Он говорит, да. что наше время заканчивается. Я хочу поблагодарить заслуженного тренера Украины Алексея Дрозденко и Дмитрия Дурнева, моих коллег, близких мне людей, которым я доверяю их футбольному вкусу. И давайте все втроем скажем, что мы верим, что в среду Шахтер выиграет. И, возможно, даже обгонит байер. И все будет в порядке. Так что спасибо вам, участникам, спасибо всем, кто спасибо. дозвонился. Спасибо. До свидания. До свидания.